Уральская раса – непризнанный типаж человечества. Всем известная классификация рас человечества на белую, черную, желтую и красную. Они же европеоиды, негроиды, монголоиды и американоиды, включает в себя десятки вариаций внутри каждого типа, а также метисов между большими и малыми расами. Однако некоторые расы имеют столь удивительные признаки, что их нельзя вывести из смешения других типов, а для выделения их в отдельную расу не хватает разительно отличающихся признаков. Такой расой является уральская или уралоиды, включающая в себя многие народы Российской Федерации. Типичный представитель уральской расы имеет средний рост и нередко ниже среднего, тонкокосное сложение, но вместе с тем встречаются и очень массивные типы среди удмуртов и коми. Уралоиды имеют широкие и плоские лица с ярко выраженными скулами, темный цвет волос и глаз, ослабленный рост волос на теле и рост бороды и усов у мужчин. Нередко встречается эпикантус, складка верхнего века, как у монголоидов. Уральская раса встречается среди таких народов, как удмурты, марийцы, мордва, коми, ханты и манси, казанские и сибирские татары, башкиры, чуваши, алтайцы и некоторые этнические группы хакасов, вагулы, зыряне, остяки, русские Урала и Сибири. Как правило, чем западнее, тем чаще встречаются светлые глаза и волосы, а чем восточнее, тем больше доминируют азиатские черты, что делает уралоидов чрезвычайно разнообразными. От типажей с рыжими волосами и матовой кожей, как в Британии или Прибалтике, часто среди удмуртов, до типичных монголоидов, как где-то в Центральной Монголии, чуваши, остяки, манси, и переходах между ними. Это подводило ученых к выводу, что уральская раса – продукт древнего смешения европеоидов и монголоидов, у которых закрепились средние признаки, которые на уровне индивида могут колебаться в ту или иную сторону. Так, например, казанский татарин может быть стройным блондином с эпикантусом или монголоидным типом, как современный тувинец, или почти не отличающимся от русского русоволосым и широколицым. Все они будут коренными, типичными казанскими татарами без примесей. Ранее считалось, что уралоиды очень давно отделились от европеоидного ствола и за тысячи лет изоляции смешались с монголоидами, которые двигались по северу Евразии в Европу. Но археология показала, что схожие типы доминировали по всей Европе задолго до метисации и имели идентичные признаки. Якимовым собран материал, свидетельствующий о широком распространении в неолите плосколицых типов, близких лапаноидному на севере не только Восточной, но и Средней Европы, и о происхождении этой плосколицости от древнейших особенностей строения лицевого скелета еще верхнепалеолитического населения Европы, восходящих, возможно, даже к морфологическим особенностям местных палеантропов. Для мезолита плосколицые черепа имеются, например, из Крыма и Португалии районов, до которых, вероятно, никому не придет в голову доводить ранее миграции метисированных предков финно-угров. Уралоиды оказались отдельной своеобразной ветвью человечества. Ареал формирования и древнейшего распространения древнеуральской расы охватывал значительные пространства лесной зоны Евразии от Прибалтики, а в более древнюю эпоху – в Верхнем Палеолите-Мезолите и север Средней Европы, на западе до Новосибирского приобья на востоке. Пожалуй, они отличный пример и едва ли не единственный, когда в рамках одной расы могут сочетаться признаки прочих: длинноголовые марийцы и широкоголовые хакасы, узколицые киты и широколицая мордва, относительно рослые удмурты и экстремально низкорослые остяки. Есть довольно обоснованная гипотеза о родстве енисейских хантов и индейцев на Дене, которые занимают большие области в Канаде. Вероятно, именно с Енисея пришли в Америку эти воинственные племена, еще до того, как уральские признаки закрепились у населения. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.